Я Шахов Сергей Алексеевич. Вы С Херсонской области, Цурупинский район, село Новая Маячка. Расскажите, что у вас было за диагноз? У меня диагноз, в общем, в середине декабря прошлого года, так получилось, при прохождении рентгена была обнаружена опухоль верхней доли правого правая легкая. Если ну, дальше дальше, как его изучений это получилось, что это, это, злокачественная опухоль с метастазами в лимфоузлы. Была назначена три курса химиотерапии, но я, если бы знал, что это такое, я бы сразу отказался, конечно, это самое, что это за химиотерапия. Ну и совместно я узнал от одного человека, он здесь стоит в белой рубашке, за это вот Гарика, Гарика Саркисовича. Я сразу позвонил сюда Евелине Сергеевне, заказал на курс и начал ее принимать совместно с этой с химией, с этой химией. Ну, прикончил я химию, кончил один курс, поехал я на томограф, и томограф показывал, показал, что опухоль уменьшилась, лимфоузлы рассосались, но ну, не совсем на 9 единиц. Были 49 единиц, стали 41 это самое. И тут же они меня обратно предлагают два курса химиотерапии и операцию. Я от всего этого отказался. И вот продолжаю я лечиться только этими э, бионормалином, свечи и чай Арарат. Ну, самочувствие? мое пока, пока нормальное. Я никакого ухудшения я не чувствую это самое. Хотя это опухоль третья степень уже, она злокачественная третья степень. Вы себя чувствуете? Я, я чувствую себя нормально. Вот так вот, да. Э, назовите э, адрес и телефон. Ну это самое. Э, Херсонская область, Сурупинский район, село Новая Маячка, улица Гражданская, 20. Телефон 242-53-556. 75, 120.